Если твое желание работать с нами еще не выветрилось, жду тебя на базе свободы. Мы готовы принять тебя в свои ряды. Ветераны и новички, если вы дорожите своей свободой и хотите быть в кругу друзей... Проходи, сталкер. Здорово! Что привело тебя ко мне? Приветствуют всех, кого привели к нам дороги зоны. Дина, блин, а? Да, конечно, нет ума, считай, коллега. Или долбец. Зону под контролем. Ну, все, поговорили. Теперь за дело. Здорово! Расчистите кусок зоны. А они там полигон сделают. Удачи! Заходи, если чё! Мы взяли под контроль все дороги в нашу долину. Думаю, пора сходить в гости к долгу. Всем, кто хочет принять участие, вострите лыжи в сторону свалки. Здорово, сталкер! Будь здоров! Будь здоров, парень! Сталкер, жизнь дарит тебе возможность найти верных товарищей в рядах свободы. Только здесь ты найдешь тех, кто прикроет тебе спину и поделится последним куском хлеба. Что скажешь, брат? У нас вышло закрепиться на свалке. Теперь нужно продвигаться в сторону агропрома. Свободных сталкеров не трогаем ни под каким видом. Держи пять, братишка. Подымим? Или ты за традицион? Держите свои свободы и хотите быть в кругу друзей. Вступайте в наши ряды. Свобода приветствует всех. Захочешь выпить? Подруливай. Я всегда на месте. Заходи на следующей неделе. Обещает такую дурь подвести. Тут задницу друг другу каждую минуту прикрывать надо. Они...
Сейчас состоится шутка юмора. Один мужик говорит врачу: доктор, я совсем перестал спать. Вот только лягу, мне сразу же снится, будто я... Привет, брат! Слушаю тебя. Ну, привет. Слушаю тебя. Я тут вспомнил, как-то поймали наемника, подошли к колодцу, нагнули его головой вниз под пояс, через минуту достают из правил. Артефакты, А где Васька? Что-то не видно его сегодня. Эй, сталкер, с чем пожаловал?
Ну, привет! Ну рассказывай, я весь внимание. Что, язык проглотил? Ну и как, вкусно? Слушай, нечего сказать, я пойду. Да, ты знатный болтун, я смотрю. Здоров! Что скажешь, брат? Да слушай, все в его команду. Ну и какой тут торчишь, спрашивается. Дуй на фирму какую-нибудь менеджера. Или в войско на контракт. Здоров! Здоров! У меня тут дело есть. Если сказать, чего хочешь, говори. Дружище, ну не томи. Знаешь что? Телепай отсюда, телепат. Что скажешь, брат? И долго еще в гляделке? Здорово! Thank you.
Прикрепи его! Так, я не понял, чего они этим сказать хотели.
подмогу! Внимание, противник! Алло, кому гранату! Так, противник!
Зачистим вновь!
пошла работа. Уже крышка рисовалась. Ты к нам на базу загляни как-нибудь. Уважим, чем богаты. Свободные сталкеры, ветераны и охотники, вливайтесь в ряды долга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Здорово помог! Забредай к нам на базу! Скажем спасибо, да оттянемся малость! Thank you.
вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность. Защитить мир от растущей зоны.
Чернобыля. Вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность защитить мир от растущей зоны. Сразу загляни как-нибудь. Уважим, чем богаты. Анархисты и бандиты не остановят долг победоносной поступью идущей на помощь мирным гражданам всей планеты. Слышишь, Мэн, ты к нам обязательно забеги на базу. Долги надо отдавать побыстрее, да, не спи, чтобы Джа не гневался. Сейчас полезут. Это как пить дать. Кто в зоне не воевал? Защитить мир от заразы зоны — наша общая цель и...
помогли мирным Чернобыля. Вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность защитить мир от растущей зоны.
смертельные аномалии. Опасные мутанты, анархисты и бандиты не остановят долг победоносной поступью, идущей на помощь мирным гражданам всей планеты. Защити мир от зоны. Вступи в долг. Вливайтесь в ряды долга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Ветераны и охотники, вливайтесь в ряды долга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача.
зарождающуюся заразу зоны. Вступи в долг. Помоги мирным людям. Ветераны и охотники, вливайтесь в ряды долга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Аномалии. Опасные мутанты, анархисты и бандиты не остановят долг победоносной поступью идущей на помощь мирным гражданам всей планеты. Ветераны и охотники, вливайтесь в ряды долга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Чернобыля, вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность защитить мир от растущей зоны.
вступи в долг. Привет, брат! Ну, привет! Привет, брат!
Что привело тебя сюда, наемник? Ни пуха, ни пера тебе. Ну, привет! Привет, брат! Такое знает кто? Возвращается опытный сталкер к своему джипу. Тут раз, рядом контролер ошивается. Сталкер ему пошел отсюда, пока цел. Контролер обиделся. Ну, ты сдурел, что ли? Нужна мне твоя развалюха 100 лет. А сталкер свое гнет. Я сказал, вали. Угнать, скажем, не угонишь. А вот нацарапать какую-то похобень с тебя останет. Привет, брат!
Тебе чего надо-то? Привет, брат! Ну, привет!